Здравствуйте, 13 мая. Так, на мобильнике мне что-то показывает. Так, сколько там показывает? Забыл уж. 18, что ли? Ну, не жарко, не жарко. По прогнозу сегодня должно быть 20. Типа дождика. Ну, и чувствуется, что жара закончилась. Но вот эти 2 дня-то, что были до этого, да, это было трудно. Да главное, работы столько было. Так, ну что я вчера сделал? Ну вот подготовил. Вот это небольшое поле. Так-то оно было большое в прошлом году, но вот сейчас я там под грядки, под овощи. Вот это я не докопал вчера. Сейчас докапываю и делаю посадки здесь и здесь. И все. Картошка посажена. Ну и как бы у нас все основные посадки сделаны будут. И надо приниматься. Что я запустил? Малину запустил. Вон, видали? Бабушка ходила бы, могла бы. Я ей, хотя и говорю, ну, поросль надо убирать. О. А она, как это убирать? Пускай растет малина. Ну так пускай растет. Потому ягод у тебя нету никогда. Пускай растет. Так, что мы наблюдаем на грядках? Так, морковь вообще ничего не наблюдаем. Тут у нас свекла, морковь не наблюдаем. Лук наблюдаем. Лук вон полез. Лук полез, вот он. Лук мы наблюдаем. Так, капусту мы не наблюдаем. И здесь капусту мы не наблюдаем. Что-то он там вылезло, но это, по-моему, сорняк. Да, полынь какая-то. Капусту мы пока не наблюдаем. Поливать надо хорошо. Это некогда было хорошо пролить-то. Так только перед уездом пробегусь с леечкой. Надо же было все это самое. Но сегодня, дня. Так, что мы еще наблюдаем? Наблюдаем салат полез. Вот он. Да, вот он салат. Начал проклевываться. Салат есть. Огурцы начали проклевываться. Вот они. Вон они, огурцы полезли. Огурцы, вот они, вот они. Огурцы у нас полезли. Ну ладно. Одна кабачковая грядка вся вылезла. Вот она. Вчера, главное, не было, сегодня вон все вылезли кабачки. Вон они, кабачки повылазили. А те кабачки молчат, что-то уснули. И тыква. Здесь тыква молчит. Здесь тыква молчит. Ну здесь я, какую-то старую посадил. Нашел какие-то старые семена. Не знаю, зайдет, не взойдет. В нашем магазине, что я покупал семена, вообще какая-то ерунда. Нет тех семян, которые я вот в прошлом году покупал, где прямо было написано, вот такой-то гибрид такой-то, Голландия, лёжкость 1 год, лежит 1 год. Прямо было это. И точно. Вот россиянка, да, вчера, ну в прошлом году, здесь тоже ничего нету, ничего, то есть тыква, ничего не появилось. Россиянка, да, много наросло, но чувствую, что она долго не лежит. Надо ее по-быстрому съедать. А вот тот голландский, где было написано, лежит один год, вообще они как каменные такие. Ничего с ними. Ни болезни, ничего. Разрезаешь, все, одно мясо. Одно мясо, и вообще вкусное. И вообще вкуснятина. Да, это я бы еще... Главное, название-то забыл. Ну ладно. Посадил, по-моему, какую-то ерунду, а не тыкву. Так, это моя яблоня. Да, тоже надо поливать. Бабушка что-то делает, вот нагребает что-то. А то, что я ей говорю, там, что надо рыхлить, что не надо рыхлить, а ей все равно. Так, здесь картошка посажена. Она считает, что она лучше всех все знает. Ей ничего не нужно. Ну так, ну тут помидоры тоже. Кабачки. Это они после посадки очухиваются. Ну, поливал вот. Ну, помидоры нельзя поливать. Их надо хорошо проливать, но раз в неделю. Как дедушка делал. А я так в день полеечки. Ну, чувствую тут сырость. Тут разведутся сейчас всякие болезни. Ну, неправильно это, да, это я делаю. Но я их поливал только, ну, пока они пока болеют, пока они
после пересадки так их поливать нежелательно. Так, вот такая у нас обстановка. В нашем, ну, здесь цветет, надо поливать тоже. Дедушка всегда говорил, что во время цветения нужно хорошо яблоню проливать. Тоже пока этим не занимался. Ой, ну вот сегодня все как бы у меня закончится. Вон чуть-чуть осталось копать, а это уже прямо отцвела. Так вчера вся была в цветении, сейчас вся отцвела. Это яблоня. Так. Ну что сегодня по воспоминаниям? Как дедушка хочу писал статьи. Но я уже как-то так, когда в таком в хронологическом порядке рассказывал про дедушку, да, что вот он, как он писал статьи ночью. Ночью писал статьи на кухне. У нас маленькая квартира, хрущевка двухкомнатная. Ну как маленькая? Ну, по тем временам, это, конечно, это было богатство. Представляете, 2 молодых специалиста приехали и получили квартиру. Это, конечно, было у них у всех богатство. И потому и бабушкины братья и сестры приезжали в гости. И дедушкины братья и сестры. Главное, интересно, вот они нашли же друг друга. Дедушка с бабушкой, папа с мамой. Обе такие семьи работящих. Обе многодетные. В обоих семьях отцы не пошли на войну. Хотя должны были по возрасту, по всему. Они должны были воевать. Но не пошли. Значит, одно время я рассказывал, что дедушка говорил, что у него была броня у его отца, как железнодорожника. Потом он сказал, что его не взяли на войну как многодетного. Ну, не знаю, как, что, ну, в общем, не взяли. А маминого отца, ну, он уже должен был идти, уже все, уходил. Но что-то в последний момент сказали, все, тоже броня. Там он же на военном заводе эвакуировался с Запорожья. Какой-то там слесарь был на этом военном заводе. Ну, в общем, видимо, и броня, что нужно для работы, для эвакуации и для завода, для работы. Ну и тоже многодетная семья. Сколько у них там, 5 что ли детей? У тех и других было 4 или по 5 детей. В общем, вот в нашей семье нет такого, чтобы кто-то воевал, у кого-то были вот эти награды, чтобы рассказывали про войну. Вот надо же, вот такой семьи не было. И потому все дети получили образование. В общем-то, так скажем, война прошла мимо. Немножко, ну как, не мимо, конечно, но такого горя горького мы не испытали, наша семья. Ну вот, значит, что я хочу сказать, что как дедушка писал статьи, это был, конечно, творческий процесс, это был ночью. Я это хорошо слышал, потому что дедушка ходил по кухне и скрипел полом. Он думал, он ходил из угла в угол, У меня даже, видимо, тоже от дедушки досталось вот это что, хождение. Когда я что-то думаю, волнуюсь, это самое, я тоже начинаю ходить, что дойдет какая-то идею, ловить идею за хвост, найти идею и записать ее. Нужна идея. Допустим, ну вот у дедушки, допустим, как он писал статью, допустим, командировка. Что такое командировка? Это поиск материала. Это эксперимент, поиск материала, потом лабораторный эксперимент, и потом анализ всей этой работы является написание доклада или статьи. И вот дедушка писал статьи ночью в хрущевке на кухне. Да, это был самый, что ни на есть, творческий процесс. Скрипел деревянный пол, и вот он мог всю ночь ходить, пока, значит, не решит эту задачу, которую он поставил перед собой. Ну, да. А задачу он решал, конечно, когда он стал в молодости, конечно, такой был очень работоспособен.
Да и в старости тоже. Он в старости, в 75 лет вот такой дом построил. Ну, с нашей помощью, конечно, Максима и моей помощью, конечно, построил. Ну, в общем, вот так он писал статьи. Это конечно, такой был процесс творчества. И я за ним наблюдал. Да, это, видимо, его были самые счастливые времена, когда вот, в общем-то, все идеи у него родились, которые он потом воплощал в хрущевке, вот это под скрип деревянного пола. Дедушка пишет, вот так, наверное, и напишем. Дедушка, как сказать-то? Генерировал идеи под скрип деревянного пола. В общем, писал статьи. Дедушка пишет статьи, да, под скрип деревянного пола. Да, ну и что еще хочу сказать? Вот что это самое, конечно, что ему дедушка... Да и мне тоже не повезло, и дедушке, что все-таки, конечно, нужна была, чтобы я пошел в медицинский. Должен был дедушка все-таки как-то настоять. Ну не то, что настоять, а вот прямо заставить. А как-то найти какие слова, чтобы до меня дошло. Что это такое? Не понял, что это было. Дым прямо шел с этой. Это что, распыление, что ли, какое-то? Или что? Не понял. Ну-ка. Вот, уем. Фу. Мам, ты видела, что творится? Нет, ты видела, что творится? Фу. На этом. Ой, ужас. Да с него семена или что вот это? Споры летят. Ужас какой-то. Иди посмотри, вот это дерево-то твое. Ужас, я к нему подошел. Я думал, что такое с него это самое? Оно горит, что ли? А с него, оказывается, эти споры летят. Смотри. Ужас. Ну, это как он? Забыл, как он называется-то? Шняга-то вот это. Блин, даже забыл. Не хвоща, как он? Ну, это елка. Да не елка. Он шишки. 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 Вон они, маленькие шишки. Из шишек сейчас что-то прямо сыпется это. Ну, семена или как она? Жуть какая-то. Ну, пыль летит. Ладно, не надо, смотри, он какая пыль. И все на тебя. Так, мам, это ж не пыль, а это же семена. Семена. А что? Пыль. Вот они, шишки. Семена, само собой. Шишки. Вот они, шишки. И с них что-то сыпется. Блин, забыл, как это растение-то называется. Как оно называется-то, мам? Как называется? Да. Елка? Елка, как это называется? Ну ладно, бог с ним. Ой, блин, ничего себе. Вот это да. Ну ладно, я как бы отошел от мысли. Да, дедушка вот не нашел тех слов сказать мне, чтобы все-таки династия была. Чтобы династия была. Вот Таня он нашел слова. Таня пошла в медицинский и, в общем-то, пошла бы по его стопам. Но. Чего-то, да. У нас бело, вон там у соседей бело. Вот это, чего-то, да. А я как пошел. Вот какая-то типа хотел типа чего-то такого. Дедушка говорил, что как-то мне сказал, что вот, ну ты должен, как-то в какой-то момент мне сказал, ты должен поддержать меня, и это ты тоже должен быть врачом. И я, ну как я мог, каким врачом я? Ну ладно, это отдельная тема, тяжелая отдельная тема. Ладно, всего хорошего, до свидания.